Не фантастическая угроза, а вполне обычное цветение тополя не дает многим покинуть безопасное жилище. Впрочем, отечественные кинематографисты, известные съемками летних сцен в холодное время, сейчас могли бы снять какой-нибудь зимний фильм. Не придется мудрить с декорациями. В середине июня на городских улицах сугробы. Правда, слепить снеговика не получится, а вот начать чихать запросто. Такая картина везде и всюду. В этом году тополь расцвел особенно обильно. Настоящий кошмар для страдающих аллергией. Несладко приходится и всем остальным. Однако в доведении до слез, зуда и других неприятных последствий виновен не только тополь. Он скорее просто видимый враг, причем не самый аллергенный. Это аллергия на цветущие растения первой половины лета. Есть самые такие обычные приспособления, скажем так, в кавычках, которые могут помочь. Во-первых, это ношение очков, неважно, это будут обычные, солнцезащитные. Во-вторых, можно пользоваться, например, маской. А также сейчас наша промышленность выпускает и такие устройства, как, например, назальные фильтры. А вот чего точно не стоит делать – играть с огнем. Поджог пуха из интересного зрелища может в момент обернуться серьезным ЧП и даже трагедией. Огонь разлетается со скоростью несколько метров в секунду. Практически ежедневно у нас регистрируется по несколько десятков пожаров. Часть из них связана как раз с тополиным пухом. Причем у нас первая ласточка с ущербом уже была. В Заволжье сгорел автомобиль Сузуки, джип. Именно вот от того, что кто-то пошалил. Ежедневные межведомственные рейды, собрания с жителями дворов и частного сектора. К профилактике подключились и дружинники. Проблема со стажем. Тополь – растение быстро растущее, что очень удобно для озеленения. Плюс высокая продуктивность в выработке кислорода. Минусы дали о себе знать уже позже. Какие меры борьбы с пушением? Это в первую очередь снос тополей аварийных. Второй пункт – это обрезка глубокая. Обрезка обеспечивает отсутствие пуха где-то на 3 года. Ну и высадка новых пород тополей пирамидальных. Совсем от бальзамического тополя отказываться нецелесообразно. Да и быстро заменить все пушащие деревья не получится. До конца сезона на замену аварийным высадят около 1000 пирамидальных. К счастью, цветение завершится через пару недель. Запасаемся антигистаминами. При плохом самочувствии обращаемся в больницу. Соблюдаем все правила безопасности и по возможности гуляем вечером. Пух. Как-то непривычно. Не более того. Вера Мещерякова, Бахтияр Салтанов, Репортер 73.